Привет, меня зовут Аня, и я занимаюсь в планете английского с 2017 года, но если вспомнить, с какого года я езжу в лагерь, то я ничего не помню, потому что это было очень давно. ЕГЭ я сдала на 94 балла, и когда я получила результат, если честно, завизжала на всю комнату, потому что я не ожидала, что будет такой большой балл. Конкретно к ЕГЭ я готовилась 3 месяца. Я пришла на персональные занятия где-то вот в марте, я не помню, может даже в середине марта, и начала заниматься. То есть я английским занимаюсь давно, у меня была условно хорошая база, и все, что мне нужно было, это настроиться на специфику экзамена. В целом у нас к каждому заданию была какая-то своя стратегия. То есть мне прям выдавали листочки, в каждом были какие-то свои детали, чтобы время на это не терять. Некий план действий к каждому заданию. У меня как получилось? С английским была Галина Сергеевна, с которой просто было страшно прийти с несделанной домашкой. Поэтому там я скорее не посплю пару часов, но сделаю. В общем, мне очень нравится Галина Сергеевна, честно, потому что вот я прям люблю, просто она вот строгая в этом плане, и это хорошо, потому что, например, со мной, если вот там я здесь именно понимала, когда у меня мотивация слабая относительно сдавать английский, мне нужно, чтобы меня вот контролировали. Вот этот контроль и был. Мне очень нравилось ходить на занятия, то есть я заниматься английским люблю. То есть у меня нет такого, что я не хочу идти на занятия, не хочу что-то учить. То есть вот тут у меня прям нравилось приходить, и вот этот час, на самом деле, который я занималась, он проходил так быстро. То есть у меня это как происходит? Я захожу, сажусь, что-то делаю, поворачиваюсь на часы, прошло 45 минут. У меня был вариант, что сдавать, и то есть если обществознание, там мне надо было идти на репетиторов. То есть английский — это у меня некая подстраховка, если что-то там визу не дадут, не уеду, чтобы я год не просиживала, а чем-то занималась.